Мир всем! Сегодня 18 февраля. Иду на рыбалку. О, залез. Аж по самой не балуйся. Но здесь там поменьше было. По колено. Но снега море. Но рыба точно будет. Я ее с осени туда запустил. Там плотва, лещи, караси килограммовые. Водоемчик такой. Ну, сейчас, если дойду, покажу. Ох, погода... Ой, ё-моё, еще глубже.